Запишите рецепт рассола для рыбы. На килограмм рыбы литр воды, 100 грамм соли, 50 граммов сахара. Рыба среднего размера просолится за 4 часа. Дольше держать не надо. Я покупаю только прудовую осетрину. Меня устраивает ее вкус, потому что я знаю, как ее готовить. А дикую осетрину я не покупаю принципиально. Пусть природа восстановится. Кроме того, цена на осетровых из пруда уже не так кусается. Иногда можно побаловать себя и копченой рыбкой, и запеченной. А по большим праздникам приготовить пироги с осетриной. Особые. Записывайте рецепт. Сначала рыбу необходимо закоптить. Многие спрашивают меня, горячее копчение или холодное? Я использую автоматическую коптилку, которая позволяет установить температуру внутри камеры копчения. Я копчу рыбу при температуре 60 градусов. Обычно достаточно 2,5 часов, чтобы рыба прокоптилась как надо. Но если бы у меня была обычная коптилка, я бы использовал термометр для того, чтобы контролировать температуру внутри рыбы. Нельзя ее перегревать выше 60 градусов. Тогда результат получится замечательным. А это зелень, петрушка, укроп, немного кинзы. Но можно взять все, что вы любите. Зелень порубите, а еще как следует промойте 400 граммов риса для суши. Впрочем, можно взять любой круглозерный, мягкий крахмалистый рис, который охотно впитывает в себя влагу. Рис и зелень тоже пойдут в начинку для пирогов. Рыба просолена как полагается, но и рис следует посолить, хотя бы половину столовой ложки соли, и приправить. Иногда сухой рыбный бульон вполне уместен. Впрочем, можно обойтись и без сухого бульона. На 400 граммов риса налейте только 200 миллилитров воды, потому что рис уже напился водой. А кроме того, задача риса – впитать в себя соки, которые будет отдавать начинка в пирогах, чтобы тесто изнутри не размокло. Ведь и рыба будет выделять сок, а еще очень много влаги содержится в зелени, которую мы сейчас, как только закипела вода, должны опустить в рис. Перемешивайте зелень с рисом. Пусть зелень равномерно распределится среди рисинок. А как только увидели, что в кастрюле больше не осталось воды, снимайте кастрюлю с огня и остужайте рис. Разложите его на пищевую пленку ровным слоем. Вы представляете себе, как готовят суши? То же самое мы сделаем с рыбой, которая коптится. Но сейчас рис необходимо разложить таким слоем, чтобы в него можно было завернуть всю рыбу. Вы смотрите дальше внимательно, не переключайтесь. Все самое интересное только начинается. Обмакивайте лопатку либо ложку в холодную воду, чтобы рис не прилипал. И разравнивайте. Получится очень аккуратно и красиво. На самом деле в рис можно было бы добавить и черный перец, и какие угодно специи. Можно добавить даже рубленый чеснок. Но сегодня мы готовим осетрину. У осетрины собственный, очень тонкий вкус, в котором мы вот-вот убедимся. Рыба уже закоптилась, но я не стал вынимать ее из остывающей коптилки. Пусть рыба остынет до комнатной температуры, а мы пока должны направить филейные ножи. И вновь надеваю перчатки, чтобы руки копченой рыбой не пропахли. Вот она, красавица. Полюбуйтесь ее золотистым цветом. Плоть у рыбы не расслаивается, она осталась пластичной. Первым делом необходимо срезать тишу, довольно жесткое брюшко рыбы. Вместе с хребтами, головами и даже шкурой с рыбы тиша пойдет на бульон для рыбной солянки. Полюбуйтесь,
Ну как же можно выбрасывать такую красоту? Она знаете, какой навар даст? Хорошо, что в филе осетра нет мелких косточек. Его можно укладывать на пищевую пленку целиком, как есть. А если готовить из какой-то другой рыбы, ну, например, из судака, да даже из обычного карпа, то пришлось бы срезать ребрышки, а потом пинцетом удалять все мелкие косточки. Впрочем, на рыбный пирог можно использовать рыбу и мелкими кусочками. Но раз уж у нас осетрина, то грех не приготовить пирог из цельного филе. Обрежьте края, подгоните под форму будущего пирога. Мелкие кусочки я подкладываю в свободные места, а то, бывает, начнешь так пробовать, а рыба настолько вкусна, что трудно остановиться. Ведь рыба уже готова, ее можно хоть сейчас подавать к столу. Но сходить с дистанции не спортивно. Впереди нас ждет самое сложное. Но сложно, когда работаешь только двумя руками, один перед камерой. А если есть помощники, то ничего трудного в предстоящем этапе нет. Нам необходимо свернуть из этих 4 филе нечто вроде конфеты. Одной единой целой конфеты. Но с другой стороны, кто мешает испечь пирог из одного филе? Просто он окажется не настолько величественным, как я задумал, а по вкусу будет то же самое. Следует четко разделять задачи. Приготовить просто вкусную еду, либо приготовить вкусно, но еще и удивить гостей. А в моем случае вас. Одна из самых дорогих для меня книг является книга «Плов». Книга «Плов. Кулинарные исследования». Почему же у этой книги такое название? Дело в том, что плов – это не одно единственное блюдо. Дело в том, что плов – это способ употребления различных продуктов вместе с рисом. И здесь рассказывается о плове буквально все. Только книгу эту следует открывать не вот так и держать на столе, вот так, а вот так. То есть мы ее кладем, можем поставить где-то у стеночки, и она будет занимать в 2 раза меньше места на кухонном столе. Ну и посмотрите, какая это книга. Очень много красивых, интересных фотографий. И опять-таки здесь используются значки, пиктограммы. И подробно объяснено, каким должен быть нагрев под казаном, какой формы должно быть пламя, насколько сильное должно быть это пламя. Все это сделано для того, чтобы у вас плов наконец перестал пригорать, чтобы плов наконец-то получился рассыпчатым. Очень подробные фотографии, очень подробное объяснение не просто каких-то рецептов, а технологий, о том, как это делается вообще. Ну, вот, например, раздельный плов – это просто база для азербайджанского плова. И дальше начинаются какие-то азербайджанские пловы с подробным рассказом о продуктах, которые понадобятся для такого рода пловов. Разумеется, здесь очень много и узбекских видов плова. И начинается все просто с базы. Плов без масла, без жира не готовят. Вот какое масло выбрать, как выбрать жир, до какой степени нагревать, как следует резать лук для плова, в каких случаях какой формы должен быть лук, как его жарить, этот лук. Вот видите, целая глава, которая называется «Как жарить лук». Точно так же про морковь, точно так же про мясо. Что вперед, мясо или лук? И, наконец, про рис. Как выбрать рис для плова? Какой рис для какого вида плова подходит больше? 3 главы, начиная от ученика, дальше заканчивается, значит, там мастер продолжает. И 3 глава – это, так скажем, профессор. Это человек, который способен импровизировать с пловом, который способен создавать новые рецепты плова. В итоге вы станете настоящим мастером, непревзойденным мастером приготовления плова. Книга «Плов. Кулинарное исследование» продается только в моем интернет-магазине stalik.ru. Эксклюзивно. Но зато вы можете заказать эту книгу с автографом. В нашем магазине постоянно проходят какие-то акции, действуют какие-то скидки. И, например, можно купить 2 вот такие книги, а 3 получить бесплатно. Одним словом, приходите. Мы вам поможем сделать правильный выбор, и вы получите отменный подарок. И рыбу, и рис
охлаждали. Это поможет преодолеть следующий, очень сложный этап. Сейчас рыбу необходимо завернуть в рисовый слой. Понимаете, что должно получиться? Внутри плотно уложены 4 тушки рыбного филе. Они обернуты рисом и зеленью. И поверх всего красивое, очень хрустящее, ароматное тесто. Конечно, можно было покрошить рыбу, перемешать с рисом, зеленью. Вот тебе отличная классическая начинка. Причем копченый вкус рыбы украсит пирог до невероятности. Но сейчас я преодолеваю сложности из-за того, что работаю один, без помощников. С помощниками все гораздо проще. Сейчас я снова должен завернуть начинку в пищевую пленку и сделать эдакую конфетку, которую предстоит охладить. А вы сами для себя решайте, пойдете ли вы по простому пути, либо дерзнете повторить за мной. Ведь бросить, прекратить это дело можно в любой момент. Нарезали рыбу кусочками, перемешали с рисом и давай. Где там тесто? Тесто понадобится 3 листа. Я беру готовое, магазинное, замороженное слоеное тесто. Первый лист послужит основанием пирога. Его не стоит раскатывать слишком широко, лишь бы та конфета с начинкой уместилась на его поверхности. Второй лист послужит крышкой пирога. Он может быть и потоньше. А третий лист пойдет на украшение. Смотрите внимательно, сейчас все поймете. Сначала с конфеты начинки срежьте узелки, а потом прорежьте только пищевую пленку вдоль, стараясь не задевать рисовый слой, уж не говоря про рыбу. Конфету уложите на тесто так, чтобы разрез оказался ровно посередине. И очень аккуратно, очень осторожно снимайте пищевую пленку. Представляете себе, как будет обидно, если сейчас все развалится. Подайте мне второй лист теста, крышку для будущего пирога, пожалуйста. Помогите. Ну, еще немного, еще чуть-чуть. Осторожнее, аккуратнее. Постараюсь не подвести вас. Уф, все получилось. Теперь остается защипать края теста. Аккуратненько. Осторожнее, постарайтесь не порвать. Можно было бы, конечно, взять тесто потолще, пирог сделать поменьше. Но хочется же показать класс. Хочется немного похвастаться своими умениями. Вот раньше такие прорези с перерывами наносили на тесто обычным ножом. А теперь, видите, продается ролик специальный. Прокатили его по тесту, и получается готовая сеточка для украшения пирога. Чтобы тесто красиво зарумянилось, чтобы к тесту прилипла сеточка, смажьте его яичным желтком, разведенным со сливками. Истинно говорю вам, каждый пожалеет, что у него не 6 рук, как у краба, а только 2, когда попытается расправить сеточку поверх пирога. Сеточку тоже необходимо смазать желтком со сливками. Сами решите, будете ли вы присыпать пирог кунжутом или маком или чернушкой, неважно. Внутри начинка вся готова к употреблению. Ей необходимо только подогреться, да и то не слишком сильно. А чтобы тесто пропеклось, тончайшее слоеное тесто, достаточно 25 минут при 170 градусах. И вот какая красота у меня в руках. Полюбуйтесь. Прежде чем разрезать пирог, подождите минут 10-15. Во-первых, пусть гости полюбуются, пусть слюнки поглотают. А во-вторых, пирог будет легче резать, когда он слегка остынет. Не беда. Этот пирог можно подать и вовсе к холодному столу. Ну, едим же мы, в конце концов, эти суши холодными. А здесь у нас нормальный такой, хороший, красивый русский пирог. Да, я, Сталик Ханкишиев, стою за возрождение великой русской кухни. Я считаю,
что все мои гости достойны по куску такого пирога. А из рыбных остатков, вы помните, тиша, шкура, головы, хребты. В следующий раз мы приготовим душистую, ароматную, утоляющую все горести и печали русскую рыбную солянку. А пока полюбуйтесь красотой этого пирога. Трудолюбие, ум, смекалка, находчивость и предприимчивость лежат в основе успеха любого дела. А уж в кулинарии и подавно. Дорогие друзья, почти что каждый год я принимаю участие в международных кулинарных конкурсах. И многие из моих книг получили заслуженные награды в Париже, во Франкфурте на Майне, в Пекине, в Макао, в Янтае. Но вот эта книга «Казан» получила в год своего издания Гран-при. То есть это фактически Оскар в кулинарной литературе. В этой книге я впервые применил новую систему записи рецептов. Ну, во-первых, мы продумали пиктограммы, то есть особые значки для обозначения каждого вида продуктов. Во-вторых, мы продумали пиктограммы для обозначения того, какой огонь должен быть под казаном. Вот большой огонь, средний, маленький, как он направлен, строго в центр или равномерно. И в этой книге рецепты рассказываются немного по-другому. Не так, как в других моих книгах, либо книгах других авторов. Здесь большое внимание уделяется способу нагрева продуктов в казане. И именно благодаря этому можно получить отличный результат. Вот, например, посмотрите, как здесь все устроено. Верхняя строка, самая верхняя строка показывает, какие продукты когда вступают. Здесь лук, здесь морковь, здесь помидоры, здесь соль и перец. Вторая строка показывает, на каком огне следует готовить на данном этапе приготовления. Сколько минут, при какой температуре. Но если есть чем измерить температуру. А если нет чем измерить температуру, так вот здесь, в подвале, не только фотография, но еще и описание, каким должен быть огонь под казаном. Дальше. Вот здесь идут коротенькие буквально смски. Что надо делать прямо сейчас? Добавьте порезанный полукольцами лук и накройте казан крышкой. Все очень понятно и просто. И тем более, что есть подробнейшая фотография. А вот уже ниже, буковками помельче, подробно написано, почему надо готовить именно так. В книге очень много фотографий, в которые я вложил очень много сил. И это такие, можно сказать, художественные фотографии. Например, вот так выглядит шафран при приближении. Одним словом, книга такая, что вы не пожалеете. Хочу сообщить, что теперь книгу «Казан», как и многие другие мои книги, можно купить только в моем интернет-магазине. Каждый желающий может получить надлежащий автограф на книгу. Кроме того, на моем сайте Сталик.ру постоянно действуют какие-то акции, скидки. Можно, например, купить 2 какие-то книги, а 3 получить бесплатно. Запоминайте, stalik.ru. Приходите, мы будем вам очень рады.